Мы держались до конца. А почему, когда мы просили помощи все вместе, те же самые капитаны, прапорщики, сержанты, когда просили помощи, нам никто не помог. А сейчас мы звезды, мы приехали, мы вернулись. А сколько пацанов наших осталось там? И неизвестно, придут пацаны Пу домой или нет. А когда просили, а нас, нас неделю обстреливали. Никто не помог. Почему-то да, помощь. Сейчас обращайтесь, высказывайте пожелания, требования. Да они сейчас не надо. Убитые убитые не делятся. Трупы не увозили, убитые лежат. Авиация сказала, что они не прилетят, потому что они как стрелы. Нам никто не помогал, это ни авиация, ни А сейчас сидеть и просить, да, разговор ни о чем. Мы на сегодняшний день, мы на сегодняшний день. А сосрада, государство. А, блядь, все просрало. Когда надо, нас не слышали. А сейчас вы хотите, чтобы мы сказали, что мы хотим. А мы хотим, чтобы наших ребят забрали оттуда. Живыми здоровыми. То же самое у него маленький ребенок был. Жена, мама. Чего она должна мать хоронить ребенка в 26 лет? Объясните, за что. Когда реально мы просили помощи в ту минуту, в которой что помогла авиация? Которые... Кто нам помог? Да, прилетели, не спорили, то сбили у на астамат. И сказали, мы ну, больше самолеты не будем. Тогда нам нужна была А сейчас что? Посидеть, поговорить, послушать, какие мы хорошие. Да поверьте, мы уже сами поняли, что мы хорошие люди. Мы сегодня не пришли говорить, что мы хорошие.